Сьогодні прийшли люди, воїни, які зараз якраз ну, можна сказати, перебували на війні, тому що антитерористична операція це дуже гарна назва, але ми всі розуміємо, що там зараз відбувається. Я думаю, що спочатку. З тим, що зараз прийшли, нам трошечки розкажуть, а потім, які будуть у дітей питання, то я думаю, що ви нас задовільните нашу цікавість вже. Хто що про що розповідає? Будь ласка, ну, давайте. Батальйон Київ-2 був сформирований в Києві з добровольцями. В батальйоні всі добровольці. Никого не заставляли, все сами встали и пришли. Это, поверьте мне, дорогого стоит на войне, когда никого не нужно заставлять, когда все понимают, зачем они, будем называть вещи своими именами, пошли на войну и что должны там делать. У меня самого двое, двое мальчиков, мои дети учатся в девятом классе, я прекрасно понимаю, как, ну, как это дети понимают, как это со стороны, со стороны. Ну, я вам хочу сказать, что на самом деле в том, что мужчина, это больше касается мужчин, мальчиков, то, что мужчины должны встать все вместе и выполнять свой долг на войне. В этом нет ничего необычного. Это нормально. Это нормально для мужчин. Я бы хотел, чтобы молодые люди, которые здесь присутствуют, и младших классов, и там, кто постарше, чтобы они отдавали себе отчеты, были свидетели того, что это долг, который они должны исполнить, независимо от того, как, как там страшно, плохо, лениво, болит. Вот, собственно говоря, все, что я хотел сказать. А на самом деле, все не так страшно и не так плохо. С хорошими товарищами, как говорится, и, и на войне страшно. Вот так. Меня зовут Ярослав, я коренной киян, не родился, практически все свое жизнь прожил в этом месте. И, ну, я не могу точно выяснить, что в каком возрасте, но Колись ти розумієш, що є щось важливе, ніж власний комфорт. І напевно, напевно головне в житті все ж таки це майбутнє і це діти. І саме для того, щоб діти, ви, інші діти, які проживають в нашому місті, в нашій країні, мали, мали можливість самі обирати своє майбутнє і самі визначати, як вони будуть жити. А не виконувати те, що їм нав'язують і кажуть, для того, і до це і варто воювати. А взагалі війна не має нічого романтичного. Те, що у фільмах це не зовсім так у житті. Війна це важка робота і не варто її займатися, якщо є займати чимось ще. Однак, якщо стає питання, чи будеш ти жити, або ти будеш існувати то напевно варто воювати. Коли виникає, що мир стає нестерпніший за війну, то треба міняти мир на війну і не треба боятися. І я впевнений, що на все буде добре, ми приречені на перемогу і все буде добре. Мені зовуть Ігор. Я теж пішов добровольцем. И притом, я даже не думал, идти или идти. не У меня есть два брата, которые младше меня. У моих братьев есть племянницы, которые их очень любят. Я просто не хочу, чтобы они попали в ту ситуацию, в которую попали люди, которые живут на тех, на той, в тех регионах, в которых сейчас идут боевые действия. Это очень страшно, но, как бы сказал Руслан, не так страшно, когда у тебя есть рядом товарищи, которые ты можешь добиться. Что хотелось пожелать вам, ну, для вас в данном случае сейчас главное, как я убедился, я был такой же, как и вы, и очень где-то был ленивый и думал, зачем мне эта математика, зачем мне этот язык, но как оказалось, мне приходится очень быстро считать в уме, поэтому вот вам единственное пожелание чтобы вы больше уделили времени, не ленились, а именно образованию своему и самообразованию. А по поводу победы не переживайте. Я думаю, я уверен, что вам не придется этого всего увидеть. То, что творится там. Появляем. Мы были только в классе, что на четвертом этаже посмотрели, там, как вы идете. Идете, помогаете армии все остальное. У вас на флаге есть, на них все написано. Это каждый гражданин Украины, каждая личность, которая за себя и гражданин должна знать. Ну, основополагающий. Украина, Турбусе, Добир, Дурая, напускают, Оля, отпускают. Мене звати Альона, навіть хтось з вас мене бачить. я волонтер, частенько тут у вас буваю. Знаю цей, ну, часто їздимо в Схід, В різні, в числі в різні інші бригади наших Збройних сил. Що я хочу вам сказати? Я вам хочу дуже подякувати за те, що ви робите. Тому що та робота здається невеличка для когось. Для когось це просто час приділити своєго, свого вільного часу, сплести в чи пошити викроїти ту балаклаву, але повірте, на сході хлопці дуже тепло сприймають від вас те, що ви робите. Те, що зроблено вашими руками, ваші малюнки, ваші подаруночки невеликі. Там, для них це просто як корток свіжого повітря. Для них це багато хто зносить там біля серця ці оберіжки ваші. І це... Ви робите дуже велику роботу своїми маленькими руками. Тому ми вам дуже дякуємо. Ось продовжуйте і разом і хлопці, і волонтери, і ви всі ми обов'язково переможемо. Дякую. Чи вже третій Алма міг трошечки більше часу в них було роздивитися. Нам всім дуже цікаво, що ви нам привезли. Тому, верніше, те, що ви привезли, ми бачимо. Звідки воно, для чого воно, те, що ми будемо робити в музеї, і що воно стане нашими експонатами, але перед тим, як ми прийдемо вже як відвідувачі музею, розкажіть нам, будь ласка, про ось ці чудові речі. Будь ласка. война это вообще плохо, лучше бы не созидательство. Если бы все, что можно было, всю энергию человечества, которая потратило на войну, направить в мирное на русло, это было бы гораздо лучше и эффективно. Но, к сожалению, что мы это мало. Ну, мы вещи, у нас попросили, с вот, собой прямо набрали целый мешок, и вот привезли вот, вот осколок града, про который говорят Град, вот он из себя представляет такую конструкцию. Это центральная его часть, с одной стороны накручивается пороховой заряд, а с другой стороны боевая часть накручивается. Но в том, в каком длинном состоянии полетает, это ракета, которая приземляется, взрывается, и с нее вылетают осколки. От очень маленьких до да вот таких больших. Обладает очень большой разрушительной силой. Огромная воронка от него остается, очень приятная штука, убийственная. Вот осколок рада, а это вот его составляющая часть разные подгоны, сюда, сюда, разного калибра, ну, которые применяются, в принципе, наши противники и мы пользуемся одним и тем же оружием, столковым. это не секретные но... в пределах бывшего Советского Союза, одинаковое оружие, одинаковая тактика, один язык, абсолютно разные армии. Мы очень сильно отличаемся от нашего северного соседа это вот пулеметный, пулемет, гильза, пулеметная гильза пулемета, это от автомата, это от крупнокалиберного пулемета УТЮС и «ТШК» два, два, пулемета, это, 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 это артиллерийский снаряд, это, это гильза артиллерийского снаряда, это у нас была такая пушка, сейчас ее нету, к сожалению, но гильза остается. Ну, а это вот газка, мы расскажем ну, коротко историю, такая, такая произошла. Собственно. Это каска, которую, которая украинская армия начинала воевать еще год назад. Армия сильно изменилась. Ну, год назад вот такие каски, которые со времен Второй мировой войны еще на вооружении стоят, потому что все наши руководители нашу армию разваливали, ничего не добавляли. В общем, это было и не армия. Это вообще ничего не было. Вот такие каски выдали, эта каска стоит у нас на позиции. Она у нас висела на столбе, просто, и у нас там было ну, небольшое боевое столкновение, ну и вот, а пуля прошло. Здесь вошла, здесь вошла. То есть очень ну. защищает вас? Да, да, она предназначена как для, как, как для... раз выполняет свое прямое предназначение. Да для, да, для успокоения души она на голове носится. На самом деле она держит только мелкие осколки, очень неудобные, головы соскальзывает кто захочет примерить я как да, все, спасибо вам большое я помню, что уже накопилось хотите что то попитать? да, да не не ну поехали пожалуйста, кто А ось я бачу тут три найтрудніші патрони. Який це колір? Коліб. Нічого, що буду російською. Ні, нічого. Вот это все от пулеметов. Это 762 на 54 это используется ПКМ, такой пулемет, ПКТ, ПКМ, пулемет Калашникова танка, пулемет Калашникова модернизирован. Он носится как... на технике стоит, но вторым пулемет. Вот это 12,7 ДШК и УТЕС, есть такой пулемет, два пулемета ДШК, он такой старый, его очень много не забыли, УТЕС уже более по модернизирован. в интернете пулеметы ДШК как пулемет Максима, Как пулемет но он больше. А это? 45. Какая твоя баба? 35. Приблизно стихи. Баба ДШК. Это вот пулемет КПВТ, если ДШК, его просто еще можно перенести как-то, то это только на технике требуется, потому что очень тяжело они или на технике используются, или в оборонных мероприятиях используются. Очень редко используются. какие каких-то выходы крайне редкие. Крайне редко. Это Что Еще. И еще почему у вас на форме самая закрытая? Через Мы в этом подразделении не с первого дня, а уже мы с другого подразделения послужили тому подразделению, где Только по той причине, потому что МРК-2 вот они будут на Это... У меня тоже был такой вопрос. Это, это вот шеврон, шеврон К2. Череп, прицел. Батальон начинался как снайперская рота, которую формировали после событий на Майдане. ММ а снайперская рота, были снайперы. Был заточен по снайперской руку. Поэтому вот такой ротик. Тут багато чого ще можна розказати, але в основному такі про червь. Череп скрилами це старінні слов'янські іруни, які означають мудрість і силу духа. Вони не мають нічого спільного із попуванням або будь-якими іншими прикладами. Це символи, які йдуть здоровнинище до християнської Росії. Саме зла Український гасло. Пусть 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 Пусть. Да. Ну, в основном у нас э, автомат Калашникова 545, кстати, вот, и 7,62. Это носимое оружие с нами и пистолет. Вот это вот оружие, которое мы с собой Все остальное, да, это личное оружие. Все остальное, то что вот крупнокалиберное, это за подразделением еще к личному оружию, ты можешь быть еще на то подразделении. А потом тренде... На по тренде... а... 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 Минозравное мило очень интересно. Мины никто не не, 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 не выкапывает. Как правило, они не предназначены для того, чтобы их выкапывали, там кино показывают сейчас. Боевых условий, когда обнаруживают очень много боеприпасов сейчас, там, там сосорит Очень много боеприпасов, не разорвавшихся. Это как осколки отрадов, смерчей. И вот мины, когда находят там, как правило, как правило, их накладные сверху динамит укладывают и взрывают. Но если в боевых условиях, какая-то боевая операция, выход там, разведчика и все остальное, впереди идет сапер, он обезвреживает ее, или как, как вот, практика такая обходит, вот, просто обозначает, а потом, когда все это закончится, это переживается. А еще а снайперки держало стрелять? Снайперские методки? Да. Ну, то ребята подготовлены, например. это абсолютно. Снайпер это определенная психология. Снайперы... Готовить специально. Кстати, робот готовить специально. Стрелять легко, попадать сложно. Как вас зовут? Константин, Мы больше всего медицинское подразделение боевое. У нас техники, как вот то, что вы назвали, у нас и у армии. У она есть. И вот все, что вы назвали, оно у нас присутствует. Просто в нашем подразделении тяжелой техники. Но в основном спрашивали, почему что за крылышки у нас нарисованы? Крылышки обозначают, что мы мобильны. Мы мобильны, потому что у нас есть легкая техника. У нас есть БРДМ, у нас есть автомобили, на которых нам нужно очень быстро передвигаться. А вот то, что вы назвали, это все есть, это все присутствует. Даже то, что вы слышите по телевизору, вы все жалуются, что у нас нет денег техники, ничего в армии. У нас это все есть. И САУшки есть, и танки есть, и даже новые танки есть. А это правда, что когда идет бомбардировка, некоторые батальоны, солдаты, чтобы не думать, выживут или нет, просто садятся со стола и играют в танк? Ми цей батальйон у ліку минулого року. Будь ласка. Будь ласка. Хто ж все ж таки більше допомагає Держава чи волонтери? Безумовно, волонтери. А якщо ви ще можете дізнатися, які у вас там позиції? Які ваші посередні? Мій позивний лоя. Мой приклеен білий. А я рус. Дякуюся. Ну ось минулий дніри ходив із своїм братом і зеленый ну, Он бы сказал, что это не Не курс. Он заработал сказать. Ну, да. а... ну так не треба там трогать. Я отвечу сразу же на вас э, по поводу вопроса о минах и что с ними делать. И сразу же отвечу на ваш вопрос. Если вы, не дай Бог, где-то увидите что-то похожее на мину или какой-то взрывной э, предмет. Даже не думайте к нему подходить. На войне никто не разминирует, нигде их или обходят, или уничтожают. Поэтому вам, даже из-за того, что вам сильно любопытно, просто обозначьте его, чтобы его могли легко найти. И сообщите в милицию или в военную. Ілі любому взрослому. Ілі любому взросла. Ви саме не підходьте і не беріть в руки його. Однозначно ставлення, безумовно, не існує. І я хотів би сказати, що в тому регіоні живуть дуже важкі люди. Основною властивістю людини є логічне мишлення. Тобто ти маєш передбачати. Твоя дія і її наслідок. От в багатьох людей, на мій суб'єктивний погляд, в Донецькому регіоні це порушує. Люди не зводять те, що вони роблять, і те, що приходять потім. Люди цілком природньо вважають, що вони спочатку просять Путіна ввезти танки а після цього просять Україну держави заплатити їм пенсії. Треба визначати, якщо ти хочеш одного, іди одним шляхом. Не можна одну ногу ставити на один бік річки, а іншу на інший бік. Просто це природі неможливо. І там дійсно певною мірою важка свідомість людей. Будемо сподіватися, вона буде змінюватися. Щодо озброєння, напевне, що раз, озброєння практично те ж саме. Воює за рахунок озброєння, яке було створено за радянських часів, коли і Україна, і Росія входить до складу єдиної держави СРСР. Тому практично зброєння те ж саме. Невеличкі відмінності, які там у його доозначенні суттєво не впливають на його якість. Щодо кількості людей, безумовно українська армія в декілька разів перевищує кількість людей у терористичних погрупуваннях. І поступово кількість терористів природньо з різних підстав зменшується і зменшується. На жаль, нам приходиться воювати з іншою державою, з Росією, а там величезні людські ресурси. Тому сказать, сколько и как оно будет дальше, невозможно. Это зависит от того, как Россия будет подальше поставлять своих найманцев, або солдат регулярной армии на территории Украины. Мене своєю рукою, наскільки я вражений твоєю красою, дивлюсь, я на тебе очами благаю, віддай своє серце, без нього вмираю, у відповідь тільки палкий поцілунок, найкращий для мене у світі дарунок. Хочу почути, з тебе не можу я так далі бути, бід повітря по прибацюнок, найкраще для мене у світі дарунок.